Это была такая мрия у вас, что вы так беру, не получается, ну, потому что А потом все-таки вы забрали. Вы сегодня довольны с его Я очень довольна. Я мечтала его, когда походила на несколько сеансов сюда, в центр, и когда я посмотрела, что результат будет, хотя еще я не чувствовала, что он есть, но я уже поняла, что он будет. Поэтому моя мечта была приобрести Body health. Естественно, это все деньги, естественно, это самое... Но не имею 100 рублей, а имею 100 друзей. Выручили меня, друзья, собрали мне сумму, и я приобрела в ноябре месяце Body Health. И вот ежедневно с того дня я пользуюсь этим аппаратом. Когда один раз в день, когда два раза в день, просто не получается по два раза. Вот. И что я могу сказать? Значит, за эти пять месяцев у меня очень э, сильное было венозные узлы на ногах вот здесь вот, прям как коровье вымя висело, прям как коровье. Вы знаете, на сегодняшний день у меня в два раза уменьшились венозные узлы. У меня было... сколько было... времени они были? Ну, годов, годов сколько? По жизни. Не помню. Очень давно. Вот. Еще, а они вот, еще... того, что они были некрасиво, они вам мешали? Тянули, жили? Ну немножко, чтобы так сильно болели, я бы не сказала, но они да, иногда вот когда натрудишься, все, они маленько дают о себе знать. Потом, ну я знаю, лет пять назад, может быть, у меня было, значит, внизу вот здесь вот на ноге, э, это самое, э, трофическая венозная язва образовалась. Ну, врачи, конечно, туда-сюда, операция. Ну, потом нашелся один мне хороший врач, который медикаментозно, он, значит, эта язва у меня уменьшаться стала и исчезла. И вот на сегодняшний день, благодаря этому ноу-хиту, Фу, извините. Да. И Новый Хит тоже. А Хит тоже, это мой любимый тоже аппарат. Денис Анатольевич даже сфотографировал эту ногу. Там такое вот черное пятно было, черное почти, настолько коричневое. Но на сегодняшний день оно у меня уменьшилось. Там одна полосочка осталась, и чуть-чуть еще с правой стороны. Можно вас там раздеться, Да. И это самое, Значит, и она посветлела, она стала такого коричнево-бежевого цвета уже. Это уже прогресс. За пять месяцев. За пять месяцев. Смотрите, одно было пожитево, кажется, эти узлы, были пожитево у меня в варикозе. Да вот такие вот. Пять лет, это ускладнение после трофических изменений в Вене. Тому що варікоз, ви кажете, де воно взялося? От вам узли, да. вони вас не турбували, вони про себе нічого не, не, не казали, вони тихенько були до тих пір, поки не, не зробилася тропічна язва. Так, да, так, да, так. Да. Варікоз. Операцію Так, да. да. Тобто варікоз вас не ну, да, дійсно, є такі стани, які вас не труб. Там, при цукровому діабеті людину не турбує нога, вона, вона там не чи борі але за, за якийсь момент ти дивишся, щось почалося. Вона ну, там чи почервоніла, чи пече, да? чи, чи висока там на по температурі вона відчуває да, все. Вона раз, вона. Вона. Раз, і, вже, і, вже, і вже, і вже і вже така таку, трофіка пішла, вже серйозні зміни пішли. Так? Да. Тобто, правильно я розумію? Варікоз, якийсь вас не турбував, да. може б ви на нього не звертали увагу, але ну, ці гульки були, вони собі були. И вот пять лет назад все-таки себя проявил. Проявил таки... себя, да. Я да. пекла нога да. не... да. что только не делала. Я прикладывала ей мази всякие, извините, чуть ли не помет. Вот. Но благодаря врачу одному, значит, он, конечно, мне без операции каким-то образом значит, убрал эту э, рану. И вот. это пятно, пятно, как на картинке, такой прямо чуть ли не черный, видишь, Антон, вы ага, помните, да? да? Вот. Ну вот на сегодняшний день вот такое Ноги, как говорится, не болят ой, У меня еще сильно Я физически очень много и сильно работаю Очень много Мои годы прям нельзя так мне говорят Ну, не получается И когда я прихожу домой Это первое, что я включаю Новый хит Ну, коврик, а потом новый хит И Ой, бодихаус Вы тоже проходите бодихаус? Я когда как. Лежу, когда это сам, когда ноги ну, уху... ще, у нас буде, до речі, процедура, це те, що ви говорила, у нас буде, коли лежачи на ногу хит в боділ. І це ви відчуєте весь хребет, ви відчуєте себе, ну, ви відчуєте, що, про що говорить Светлана Іванівна, у нас тут це також буде. Я один раз спробувала, що буде, то буде. Легла на коврик, ставила ноги в body health і ліжу. Просто я побоялась, я не знала, Почему что так нужно. Это базовая процедура. Ну, я не знала этого. Все, Понимаете, буду знать. Да. Теперь буду знать, конечно. Ну и что еще? А, да, еще у меня были эти, как они, на ногах... Э... Скажите мне, как называется? Вот. Пальчики, косточки. Не косточки, мозги. не пальчики, а... Пальцы, ногти. Ну, ногти поврежденные тогда. Грибок. Грибок. Извините, господи, голова уже не собралась. Так, тихо, так, тихо. Вот, вот, вот что, у меня, значит, опять-таки за это время, за эти пять месяцев, у меня на правой ноге нога, этот, ноготь стал чистый, уже полностью чистый, а на левой ноге начал отрастать чистый ноготь, а осталась еще чуть-чуть там такая полосочка, еще в какие уроки было уражение, Ой, очень долго очень долго, долго очень долго поэтому я поняла что здесь нужно систематически каждый день не лениться заниматься заниматься и заниматься и не ждать результата что вот у меня через неделю пройдет через две а потом махнут рукой на эти аппараты а ничего не помогает нет оно помогает и поможет и чем Дольше, дольше вы больше будете заниматься, результат будет с каждым разом становиться все лучше, лучше и лучше. Значит, Если не, не знаете как, у нас прекрасные любимые наши кураторы. Они вам всегда помогут, подскажут. Вы думаете, что я не, не обращалась? Я обращалась тоже. Что непонятно, я пишу. Денис Анатольевич, вот это тот, это вот ответ. Ответ получаю четкий. Вот. Поэтому, поэтому приобретайте, если хотите быть здоровыми, если хотите еще прожить в полном духе бодрости, найдите деньги и занимайтесь.